Ну что, мы снова в костях. Почему? Потому что в костях хорошо, а дома у меня нету. Вашему вниманию вот такая уютная, прекрасная веранда, где мы установили свой барбекю-комплекс год назад. Здесь у нас по классике мангал, печь для казана, две рабочие поверхности с фартуками, чтобы не пачкали стены. Конечно же, мойка, без нее никуда. И только обратите внимание, какая приятная, красивая отделка. Отделка керамокранитом под тревертин. Очень естественно, приятно для глаза. По комплектации шипер со слонкой для перекрытия дымохода, электровертел, рамка-держатель под шампуры и решетки, зольник для комфортного удаления золы, рейлинг, каминный набор. И поставили двери из дуба. Покрасили маслом. Очень хорошо сочетается с комплексом. И только посмотрите, какая вокруг красота. И этот гарнитур просто моя мечта. Фисташковые стулья, которые идеально сочетаются с моим платьем. Ну что, я остаюсь, я буду здесь жить.